Так, а теперь давайте перейдем к звездочке сегодняшнего вечера. Вы наверняка все знаете его за самые конченые, самые отбитые, можно даже сказать обезьяньи озвучки. На сцену выходит главный клоун Сугой Саунд. Спасибо. Здрасте. Здравствуйте. Здрасте. Сеня заставлял меня озвучивать хентай. Я ненавидел школу, когда был ребенком. Моя мама говорила: наслаждайся, ведь в будущем тебе придется работать. не придется, мам, ведь я санэдабером. Вот еще. Знаете, я тут как раз думал на днях, почему Сеня так хуёво озвучивает? Ведь он безмамный.